Но все-таки вот это, скажем так, как скорее всего, как форма организации учебного процесса. После учреждения, после дипломного образования, ну вот есть разница в использовании различных платформ. Ну, только что выступала представитель э, Николаева, да, основа веб-класс ХПИ. Я встречал вот университет менеджмента образования, вы там говорили, и Ефронт, e по-моему, у вас, да, там e что-то? Да. да. вот вы там заняли, вот Ефронт e я нашел. А, МОДУ, Черновицкий институт после дипломного образования в Тернополе, да. А, есть, например, вот системы веб-конференции разные. Вот в Венеция, они говорят, Skype, Гринченко, там брать, запускает, они вроде там купили это все. То есть особой такой унификации нету, то есть каждый идет как бы своим путем. А Прометей, да, то есть я имею в виду, я, может, здесь не все указал. Что еще настораживает в системе наше повышение квалификации вообще в области дипломного образования? Кто-то говорил, что у нас еще и старый закон да, о дистанционном обучении, где написано, что мы должны иметь какие-то вот корочки, мы должны повышать квалификацию, у нас должна существовать система, и эти корочки должны быть государственного образца. Кто, где, как, зачем и почему, у нас этого нет. То есть государство не дало ни одному вузу, скажем так, право повышать квалификацию, скажем так, в соответствии со всеми юридическими тонкостями. Кроме всего прочего, я встречал, вот скажем, это в университете менеджмента образования, есть такое понятие, как вот тьютор-куратор, выкладач-тьютор, там их учат, скажем, с ними работают, но в чем странность, я подошел с юридической точки зрения к этому вопросу. Профессии тьютера в самом последнем классификаторе профессии ее нет. просто. То есть готовят, например, куратор, вот, тьютер, тьютер, в классификаторе нет ее просто. То есть помимо того, что, скажем, даже если мы человека повысим ему квалификацию, назовем его тьютером, все равно после должности он будет называться как-то по-другому, выкладчиком методист или как-то. В последнем классификаторе профессии, которая профессии тютера, там просто нет. А если я просто говорю как бы из того, что если мы готовим человека к роли тьютера и предполагаем, что он будет работать тютер, должна быть тогда такая профессия, должны быть квалификационные характеристики и так далее. Вы не готовы, были ли готовы? Вот, значит, ну, кто был, кто не был, я немножечко так напомню, это после образования, что, вот я говорю, что закона нету, да, а в прошлом году в октябре месяце в Киеве была большая конференция, да, по вопросам внедрения и вообще дистанционного обучения после его образования. Кто был, на этом все помнят. Говорили, говорили, но в конце концов у нас получилось, что вот так получилось у нас. Остался проект положения. Да, то вы есть, помните, считаю, да, остался проект положения. То есть да, там да. Вот, вот, вот то, что вот то, что написано на, на слайде. Оставили, да. что да. должны повышать не реже раз в пяти лет, должны повышать по типовым программам, которых нету, и, под, и подтверждено о этой на русский язык, то есть то, что осталось в том проекте да, в том проекте, что осталось, то есть там указали просто, что все люди, которые занимаются дистанционным обучением должны повышать квалификацию раз в пять лет где, зачем, как, почему и когда это у нас как бы, ну, вот сказал на пленарном заседании докладчик, что вот, да, ну как-то министерство, с одной стороны конечно это плохо, а с другой стороны, может это и хорошо может это и хорошо, потому что каждый вуз э, нам работать не мешает Каждый вуз движется своим путем. Я не могу сказать, что это плохо. Это может быть даже и прекрасно нарабатываются разные, скажем так, варианты в разных системах, может быть, в разных условиях может быть, в разных условиях. Мы можем, может быть, даже на сравнении понять, да, например, что лучше, что хуже. У кого-то как-то идет, да. То есть, но ну, все равно единой системы, к сожалению, пока нету. Нужна ли она? Ну, мне кажется, скорее всего, нужна, если мы как-то хотим упрелучать процесс. Наверное, хоть какие-то рамки, да, какие-то рамки обозначенные, да, все-таки нам, наверное, нужны. Но я вот тут на слайде, к сожалению, не видно. Есть вот курсы повышения квалификации, действуют у нас вот в Киеве, в Киевском техническо-экономическом университете. Есть университет в менеджмент образования Тернополь, министр, я могу много перечислять, опять же, ХПИ, да, то есть каждый вуз где-то для своих преподавателей делает какие-то курсы внутривузовские, да, и выдает им свои свидетельства о повышении квалификации. В едином образце, то, что нам говорит министерство, единого образца у нас нету. Таким вот образом получается. Но... Но тем не менее, что хочется сказать, вот я нашел информацию, что в июне месяца вот все-таки был, был, были рассмотрены вопросы о стандартах повышения квалификации научно-педагогических кадров в университете менеджмента образования. Были проведены в Министерстве образования и науки такое совещание большое с директорами школ, что учителя все должны овладеть компьютерной техникой. То есть, что хочется, вот, что хочется сказать, то есть, какой-то опыт все равно наработал. А по поводу повышения квалификации преподавателей высших учебных заведений, единственное, где я встретил на данный момент, может быть, где-то не нашел, это университет менеджмента образования, который вот институт открытого образования, да, и вот он декларировал, по крайней мере, в, скажем так, в установочных документах, что это, это учебное заведение повышает квалификацию в области до не только преподавателей педвузов, да, но и преподавателей вообще высших учебных заведений. Правильно я понял? Абсолютно правильно. Это, это Первого, да, это вот это вот единственный пример, то есть, э, если я педагог, здесь вопросов нету. Я могу пойти в свой там, региональный центр областной, да. А если я, например, не из этой системы, то есть мне идти как бы не было. И вот единственный вот пример, который я нашел сегодня, то есть, ну, процесс пошел, я могу сказать так. Процесс пошел, дай бог, чтобы этот хороший опыт распространился и на другие, э, скажем так. Ну, тут картинка, к сожалению, почему-то не отобразилась. То есть я хочу сказать, подытожить о чем. То есть если у каких-то вузов есть какой-то положительный опыт, то есть его надо обязательно как-то, ну, нехорошее такое слово, ну, а, нашел, хорошее слово, продвигать. По крайней мере, чтобы о нем все знали. Если где-то в каком-то, может быть, институте повышение квалификации или факультете есть программы повышения преподавателей в области до, по крайней мере, это надо ну, на первую полосу или где-то там. Потому что среди этих программ путем поиска, я все-таки пользователь опытный, не без скромности скажу, да, но очень сложно найти где-то хотя бы вот заковырка, очень сложно покопаться в этих программах и что-то найти. Если это есть, то лучше там где-то на первую полосу. Вот мы проводим повышение квалификации преподавателей в обучающем в области до. Вот тематика. И это будет наоборот на пользу этому даже сайту. Потому что иногда приходится информацию искать. И вот обобщая этот хороший опыт, который накоплен педагогической системой, хочется два слова сказать о системе нашей МВД. К сожалению, вот у нас был такой приказ 319, к сожалению, он у нас с этого года не действует, его забыли зарегистрировать в Министерстве юстиции старые руководители нашей МВД, поэтому а, сейчас создается, есть там часовое положение новое, то есть у нас повышение квалификации даже наших преподавателей, даже не в области ДО, даже не в области до, пока находится ну, в состоянии таком, скажем, он сказал, не очень хорошем. что, почему, почему, это так произошло? Ну, я вот выделил для себя причины какие. У нас сказано, что повышение преподавателей вузов МВД происходит только на базе тех университетов, где они функционируют. То есть мы не ездим никуда, мы повышаем квалификацию только у себя. Кроме того, это определенная закрытость нашей системы, то есть, ну, может, это хорошо, может, это связано с тем, что думают у нас о много секретных предметов, хотя то, то их секретных предметов, ну, может, это 1-2% из всего учебного плана любой типовой специальности правоведения. Вот. А отсутствие программ повышения квалификации наших преподавателей в области вообще, как и, э, скажем так, использования ИКТ в учебном процессе, так и в сфере дистанционного образования. То есть, э, стажировку мы в райделах проходим определенно, да, по направленности по нашей. А, опытом с практическими подразделениями обмениваемся, да. Но а, у нас многие забывают, что, опять, ну, вот некорректный слайд, что все-таки у нас больше преподавателей позиционируют себя как юрист, а не как преподаватели. Я считаю, все-таки, как бы нашей системе, все-таки стоит немножечко к этому повернуться лицом. Потому что, видите, как смотришь, показывая там, я знаю, там, Хмельницк, вот я сотрудничаю с Харьковским политическим уже 4 года, да, то есть все равно люди понимают, что это преподавать. Но все-таки как юристы. Поэтому таких вот программ повышения квалификации именно преподавателей, даже с педагогической стороны, ну, в крайнем случае можно встретить, там, это школа молодого преподавателя, который там приходит, ему где-то внутри ужаска читают. Стандартных курсов у нас, к сожалению, как бы нету. Вот поэтому, как говорится, к этому нам, я думаю, стоит стремиться, используя все хорошее, все то, что хорошее, то, что накопленная система педагогической, скажем так, науки. Что нам нужно? Нормативная база, ну, я так обозначил, вот дорога в тумане, но, надеюсь, когда вот эти буковки двинутся вперед, все-таки туман, туман у нас, да, Туман у нас рассеется, да. Я думаю, что вот это, что я написал, может это, я думаю, да не может, это, скорее всего, подойдет и для любой системы, в том числе и педагогического дипломного образования вообще. То есть, о чем Нормативная база, программы подготовки. Я еще написал договор о сотрудничестве. Может быть, все-таки нашим вузам стоит все-таки и другим вузам все-таки сотрудничать с учреждениями после дипломного образования именно педагогического. педагогического потому что не все у нас, скажем, имеют это образование, скажем, хотя бы основы знают, основы дидактики, основы, скажем, там, общения, основы коммуникации и так далее. Вот поэтому, изучая, вот, скажем, и подводя итог всему этому, хочу сказать нам буквально одна минута, что в нашем университете, то есть, вот мы там уже как бы немножечко занимаемся полтора года, то есть какие-то мы шаги уже делаем, в частности, нормативную базу по вузу мы уже приняли. Сейчас работаем над программой подготовки. Думаю, с Нового года будем заниматься нашими преподавателями. У нас есть э, э, договор вот, Владимир Николаевич Кухаренко, привлечем У нас есть свои педагоги, есть кафедра педагогики, есть кафедра психологии, есть опытные преподаватели, доктора, кандидат наук, которые, я думаю, могут чему-то научить, могут принести свою лекцию, могут дать что-то, как говорится, хорошее. Поэтому, ну, вот такое вот исследование получилось. Может, взгляд немножечко со стороны, но тем не менее, думаю, он вам э, будет полезно. Не знаю, говорил ли Владимир Николаевич или не говорил, озвучу, что э, в декабре месяце, в декабре месяце у нас будет открытый дистанционный курс, так мы его пока называем дистанционное обучение от А до Я. Э, э, ссылки будут на сайте ХПИ, ссылки может быть на сайте нашего университета, поэтому так небольшой пиар, поэтому если у кого-то будет желание, то милости просим к нам. Спасибо вам большое за внимание. Спасибо, Константин Леонидович. Я хотела бы, позвольте, тут прозвучало несколько университет менеджмента образования и говорилось угу. о повышении квалификации.